Друзья, помните те времена, когда мобильные телефоны только начали появляться? Это было в начале нулевых, тогда звонилки еще не умели воспроизводить песни в MP3 формате, но, к счастью, был другой формат — это MIDI. Один MIDI файл весил немного, в среднем 10-30 килобайт, поэтому его можно было легко скачивать и передавать друзьям через ИК-порт. К тому же в телеке и в газетах всегда была реклама с призывом отправить СМС с кодом на номер и получить понравившуюся мелодию, картинку или игру. Порывшись в интернете, я скачал несколько MIDI мелодий, предлагаю их послушать и угадать. Ответы пишите в комментах.